доме в каком-то, чтобы я не узнал никто, да. Пели. Проверяем тягу. А пел кто еще? Газеты горят просто пел, отлично. Кто исполнял? Просто полностью спел. Рождество. Деда, пальцы. Ага. Алена, по-моему, халявка, да? О! О! А сейчас уже в дверь не проходит. Вот халявки, они прям не похожи на не в Тамарину родню, все как вот. Прямо таким жаром, ребята. Толстозадые. Не надо дуть, задуешь. Дым пошел белый. Там что-то вроде горит. Надо гореть сейчас. Вот с той стороны занялось. И с этой занялось. С этой внутри занялось. Это еще бумага горит. С отделения куча дыма. О! Тля! Дым! Так, уносит. Не весь. Хорошая это, да? Не тяга? весь уносит. Так, внутрь не идет? Внутрь немного зашло. Зашло? Да. Это плохо. О. Вижу. Вижу. Володя был сегодня в 12:21, Ой. я тоже был сегодня тоже 12:26. А дальше? Поздравь. Так что живы, слава Богу, пока что. Ага. Отделяется, как видите, взято куча дыма. И оно прямо видно, как разгорается. Ну, дыма выходит. Киса. Сбылась мечта, да, хоть наконец-то твоя? Целое лето. Ой, сейчас тебя пожарим. Ой, испугалась, смотри, на огонь посмотрела и бегом. Огонь. Что так шумит? Да? Дымокиса. Да. О, где горит он. Дымокиса. Дымка. А тут у нас не было. Чего, Коль? Подкладки под этим здесь. Мусор упал сейчас. Лапа. Бери.